за 100 дней скажем так выполнено работ с бюджетных средств на 6 то есть выполнена работа 600 квадратных метров асфальта мы уложили так и потом значит по моей инициативе спасибо поддержали значит, предприниматели города Желтые воды, хотя было много скептиков о том, что ой, нельзя там бетонировать, потому что это самое. Мы все отлично все понимаем, что да, нельзя. Нежелательно асфальт бетонировать значит, бетонной смесью, потому что это разные значит, материалы, разная, разная температура расширения. И вполне возможно, что в зимний период пойдут какие-то трещины, может сказать, это с колодца выколоться. Но на тот момент было единственное решение. Или у нас будут машины прыгать по ямам и ничего можно не делать, или можно что-то хотя бы предпринять, сделать. То есть спасибо желтоводцам, спасибо частным предприятиям, которые, скажем так, вносили свои финансовые средства, за которые покупали семень, щебень, песок, значит, и спасибо ПЖРО, который, значит, делал эти работы, то есть возглавлял, возглавлял работы, потому что работников для выполнения этих работ давали те же самые, значит, частные предприниматели. То есть и мы таким образом мы сделали порядка 500 квадратных метров ям сделали, а как вы знаете я говорил, что у нас 6 тысяч квадратных метров ям по городу желтые воды, значит и дальше работа продолжается и спасибо допустим тем предпринимателям вот допустим как вот по Бугуна щедрый кошек, то есть они самостоятельно взяли вокруг своего магазина немножко этого самого сделали, сделали это самое бетонное покрытие, значит даже скажем так частные жители которые напротив своих домов значит, забетонировали, скажем так, ямы. Кроме того, допустим, вот наш, этот самый, значит, наш инвестор, который по, по, тепловым сетям, значит, этот самый, компания «Энергопрогресс», то, то же самое, вот они от кольца до улицы Заводской, они идут и не спеша бетонируют вот эти все ямы. Сейчас решается вопрос финансирования, и где-то в ближайшие неделю-две начнется опять асфальтирование дорог. Это то, то, те работы, которые будет, будет выполнять э, это самое, наш уже вот, это текущий ремонт дорог. По капитальному ремонту дорог значит, у нас подрядчик Криворог, которого мы вроде как уже практически заставили, чтобы, чтоб он заходил с, с, это самое, значит, они в том году начали работы и остановились, чтобы они заходили и продолжали работы. Это асфальтирование улицы Ватутина и э, исправление своих недостатков, и асфальтирование площади Ленина и частично там улицы Хмельницкого. Василий Леонидович, я понимаю, вам очень сложно было с переворожанами договориться, чтобы они продолжали, потому что Ватутина как стояла год, то как она и стоит, а люди продолжают нам жаловаться, а мы жалобы как бы сдерживаем, говорим, вот-вот-вот-вот. Народ не понимает, что она там вот стоит, этого Тутина, вот такая вот. Недостатка. Ну, я вам скажу, значит, если бы было немножко проще, чтобы это было, скажем так, не проведение тендера, который проводился в том году, значит, выиграл Криворожская фирма, ну, я, скажем так, этому не причастен, то есть, если бы можно было, разорвать и сделать по новой тендер, я бы это сделал. Но... Но это невозможно сделать. То есть уже будет дожидаться, когда они закончат. А когда с, с, апреля месяца, с апреля месяца с ними это самое. Значит, плотно сотрудничают, занимаются. Значит, уже они приезжали к нам, уже сказать, там подписали формы прошлого года, получили аванс. Я думаю, что в ближайшее время они все-таки это сделают. Иначе ну, у, меня, у меня уже силы терпения в этом отношении заканчиваются. А вы хотите сказать, что уже казначейство пропускает на ремонт дороги? Значит, кое-какие вещи казначейство пропускает. И сказать, вчера было сказать, оперативное совещание селекторное. То же самое, значит, область пообещала, что пропустит деньги, все, что касается стосовно подготовки к осенне-зимнему периоду, то есть котлы, там, там приборы отопления и тому подобное. То есть мы должны дать заявку до конца недели, и они постараются через каждый число все эти деньги профинансировать. А дороги, сюда не входят? дороги к сожалению, не входят. Но мы потихоньку движемся в этом направлении. Следующее, то, что сказать, у меня было в предвыборной кампании, это освещение города Желтые воды. Значит, по улице Гагарина практически закончили установку светодиодных фонарей, скажем так. Вторая, то есть я обещал две улицы, что мы до конца года сделаем. Значит, получается, ну, в принципе, немножко должно получиться больше. То есть улица Гарин, это первая улица, вторая улица, это улица Ватутина. Если вы наблюдали и видели, у нас от Горького до 8 марта на улице растут Каштаны, они небольшие деревья, скажем так. То от улицы 8 марта до улицы Петровского по Ватутина, значит, мы сделали обрезку деревьев. Сделали это специально, значит, для того, чтобы, ну, во-первых, деревья старые большие, а во-вторых, для того, чтобы, когда установится полностью новое освещение, значит, чтобы, скажем, нам, нашим прожекторам и светодиодным фонарям, скажем, не мешало светить и было больше света. Кроме того, значит, там есть такие в это самое входа, скажем так, на территорию дворов, то же самое будут установлены значит, столбы и свет будет освещать. Ну, там, скажем, есть такие темные карманы, проектом предусмотрено, значит, что свет будет и в этих темных карманах, скажем так. И третье, это у нас наш бульвар Петровского. Вот от Гагарина до Богуна у нас бульвар Петровского освещен. А от, скажем так, Богуна до Кропоткина не освещен. Значит, сейчас проектная сметная документация находится значит, в Днепропетровске. Я думаю, в ближайшее время значит, мы ее получим назад и будем выполнять эту работу. Я думаю, что скажем так, до конца года, может раньше, мы осветим и вот эту часть города. Кроме того, значит, многие частные предприниматели предлагают свои услуги. частные предприниматели часть ламп купили, а часть сейчас докупят ламп, чтобы светить улицу Маяковского, допустим, от улицы Валявка до, до Кольца, до улицы Гагарина. То есть там необходимо приобрести несколько светильников, несколько ламп. То есть предприниматели покупают, а ПЖРЭО, значит, это самое, вкрутит, ставит эти лампы, которые будут светиться. И то же самое, значит, Значит, от автовокзала до э, улицы Богуна по улице Заводской. То же самое, значит, будут замены светильники. Ну, я думаю, что не тяжело было бы, допустим, каждому предпринимателю. У нас э, красная линия, куча магазинов, всевозможных по улице, допустим, Петро, петро э, по улице петро Комсомола. То есть, если мы видим, что не горит один-два э, фонаря, скажем так, не тяжело купить ту лампу ДРЛ, которая стоит там, 40 гривен. И дать это самое, значит, ПЖРО, чтобы они крутили его и был свет в городе. Ну, наверное, про осветление, когда мы говорим, можно и про ПЖРО поговорить, буквально там пару ну, минут. Да, да, да. Вот смотрите, я очень тесно столкнулась с работниками ЖЭКа второго, ну, наверное, все такие работники, по ремонту подъезда что я хочу сказать, что люди раньше не вами и не Кудрявцевым доведены до такого состояния, что они уже как бомжи, понимаете? Они получают тысячу гривен зарплаты. За эту зарплату, ну пусть там 1100 сто кто-то может быть, им поставили всем минималку. За эту зарплату они работать не хотят. Какие у вас мысли по реформированию ЖРЭО? То, что да, зарплата маленькая, да, зарплата маленькая. Я могу сказать, сказать что сказать, они сидят на минималке. У них в тарифах заложена цена бензина 6,50. Сегодня бензин стоит 16,50. То есть, опять же, напрашивается вопрос, о чем Значит, нужно пересматривать и поднимать тарифы. Значит, я уже ранее сказал, что грядут проверки всех предприятий, в частности, ПЖРО и к этому мы дойдем, и к аппарату дойдем, и к количеству бухгалтеров дойдем, и все мы дойдем, и все мы посмотрим. Я как частный предприниматель бывший, то есть я знаю, я где что стоять, что куда ложить. Сказать, да, и аппарат, любой частный предприниматель не будет держать вот такой аппарат, по которому сказать, будет, человек универсально должен выполнять там и ту, и ту, и ту работу. С этим вопросом разберемся. Но я хочу немножко пойти дальше. Вот, допустим, я изучаю значит, опыты других городов, и вот, в частности, наши соседи город Рог. значит, полностью, практически там во всех районах полностью, значит, отданы в коммерческую структуру все эти услуги. Все работники перешли на работу, допустим, то есть увольнения, сокращения не было. Все работники перешли на на вот эту вот структуру, которая, так сказать, обслуживает дома и все остальное прочее. И потом уже структура смотрит. Если работник, как вы говорите, хода ничего не роба и не то самое, но, ну, естественно, сказать, частник не будет держать такого работника, он его отправит. То есть э, при этом, сказать, с кем я не общался, с жильцами не общался, у меня там куча знакомых и, значит, и с руководителей там, предприятий и т.д. и т.п., то, в принципе, народ доволен. То есть качество обслуживания улучшилось намного таки. и, скажем так, не ждут там по два, по три дня. То есть делаю заявку, там диспетчер сидит, там через час, через два буквально пришел сделал то с леса, сделал то-то, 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 то-то. Там, там по после... освещению еще. Если правильной... была информация о том, что будет вот отключать электричество некоторые часы, как бы, вот, для желтых вот это коснется, а каким образом и вообще подтверждается да. ли эта информация или только план? Ну, давайте скажем так, за, за последнее время э, немножко словно, освещение лихорадит. Значит, э, скажем так. Были попытки отключения нашего водоканала от электрической системы. Значит, первая попытка была отключили, вторая попытка отключили, но потом после вмешательства включили то, что на совещании Иванов докладывал к концу той недели. Мы два-три раза собирали комиссию по чрезвычайным ситуациям потому что отключение электроэнергии грозит тому, что сказать, у нас остановится насосная станция, которая качает воду с река Ингулец, остановится конденсационная это просто в городе будет просто коллапс, так называемый. Пока мы этому вопросу значит, противостоим, значит, да, там есть долг водоканала порядка 5 миллионов по активной энергии, но он, в принципе, по схеме гасится. Просто мы понимаем, что частные электрические компании ну, никак не хотят ждать, хотя понимают, что деньги они получат, но ну, немножко чуть попозже, потому что прохождение денег ну, оставляет желать лучшего. На сегодняшний день, опять же, сказать, вчера я получил письмо с предложением, опять же, сказать, сейчас занимается Иванов, занимается и это самое прямо этим вопросом совместно, значит, пришло распоряжение им, они тоже немножко не понимают, что на пришло, допустим, отключать. Так в письме сказано, что, сказать, Электричество стало скажем, меньше на 20%, потому что часть теплостанций Луганской и Донецкой области перестала работать. Значит, и создается определенная нехватка электроэнергии. И предлагают должникам, предприятиям должникам значит, там с 8.30 до 11 и с 16 или 17 до 22 отключать электроэнергию. Но ну, это предприятиям должникам. Это не населению, предприятиям, должникам. Не населению. То есть, в принципе, населением, слава богу, пока все хорошо. Ну, опять же, информация только вчерашняя, она сказать, досконально не проверена. Этим вопросом сейчас занимается, проверяет эту информацию. Зима будет непростая, и как нам все объявили, что это будет минус 30% подано объема газа, то мы для школы садиков сделали проверку, насколько у нас от ТП до школы садиков хватает значит, мощностей кабеля, выдержит не выдержит нагрузки. То есть на сегодняшний день для всех школ и садиков у нас нормально, нагрузки выдерживаются, можно будет вешать дополнительные значит, и ставить дополнительные обогревающие электроприборы. На сегодняшний день в школах, в садиках проводится такая работа, то есть пробрасываются новые линии электрические в каждый, допустим, класс, для того, чтобы, скажем так, одна или две розетки, для того, чтобы можно было в случае недогрева, значит, или низкой температуры подключить электрообогреватель, который у нас это самое... Будет обогревать данное помещение. Значит, если у нас, допустим, грубо говоря, многотарифный счетчик стоит электрический, что нам мешает за копейки за ночь включить максимально электрические приборы, разогнать температуру в том же классе или в группе в детском садике. А когда, скажем так, с 8 утра тариф увеличится, просто прибор отключить, но у нас будет. То есть дети придут в обогретые нормальное теплое помещение. Есть счетчики, стоят по, по учреждениям ну, тарифные. Не везде, но стоят. Будем думать теперь, как ставить везде, как выходить из данного положения. Кроме того, у нас есть ряд домов в Желтых Водах, так называемые проблемные дома. Значит, это порядка 25 домов, это там Дзержинского 15 и Будённого и Богуна, ну, в основном, скажем так, наши высотки, наши большие дома. То есть, э, когда еще не включается э, это самое отопление в городе, э, жильцы включают электроприборы, э, нагрузка большая, и на ТП <coughs> происходит сбой, на ТП выбывает аппаратура и все. То вот эти 25 домов проблемные, сделано усиление, значит, от ТП до дома. Сделано усиление, я думаю, что, скажем, при подключении приборов, значит, э, все вот это не будет выбивать, будет работать. В свое время, значит, я говорил о том, что мы будем проводить работу, усиливать линии и внутриподъездные. Ну, просчитали мы, это стоит немаленьких денег, то есть в бюджете на этот год деньги эти не запланированы. То есть я думаю, что на следующий год в бюджет мы запланируем данные средства и будем усиливать саму линию значит, от от этого самого в, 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 от ввода в дом электричества до, по, до поэтажно, значит, в каждом подъезде.